И всем привет! Сегодня мы играем в игру «Угадай любимый телеканал». Вот мы остановились на 10 уровне, сейчас мы продолжаем 11. Так, как мы видим, ТВ3. Этот канал называется ТВ3. Ой, ТВ3. Он по 15 идет. Так, это ТВ Центр. Так, ТВ Центр. Так, это перец. Это 2x2. Это Матч ТВ. Ой. Это Россия 24. Россия 24. Так, дальше идем. Россия К. Россия К. Это пятница. Пятница. Это карусель. Карусель. И они, наверное, на сегодня. Это... Что это? Ю? Ну, на этом... Ну, давайте вот это последнее. Муз ТВ. Муз ТВ. На этом мы закончим. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!